Мега представляет. Карьера – это конь, который въезжает в ворота вечности без всадника, сказал австрийский писатель, поэт-сатирик Карл Краузе. Можно ли удержаться в седле и не утратить собственное «я»? Во французском языке карьер имеет следующее значение. Препятствие, профессия, каменоломня. В испанском карьера обозначает беговая дорожка, движение звезд, путь следования, гонки, поприще. В узком смысле карьера – продвижение в служебной иерархии, в широком – в иерархии социальной. В человеческом обществе это предполагает большую обеспеченность и большую защищенность. Но чрезмерная обеспеченность ослабляет навыки выживания. Чрезмерное потребление разрушает здоровье и вредит окружающей среде. А избыточность имущества увеличивает количество врагов. Карьерный рост дает возможность достижения профессиональных целей, расширения сферы деятельности, самореализации и самосовершенствования. Но сосредоточение сосредоточившись исключительно на создании карьеры, на пути вверх человек теряет ощущение жизни как таковой. По статистике, среди трудоголиков и карьеристов подавляющее количество людей одиноких. Так что же такое карьера? Сизифов камень, который человек пытается вкатить на гору, обогнав по пути соперников, или единственный путь достижения профессионального и творческого роста? Карьера и карьеризм. Об этом через несколько секунд в этой студии. Это смарт-шоу. Я, Игорь Пупков. Карьера и карьеризм. В чем разница? Гости нашей студии сегодня Лина Хасанбек, профессор кафедры бизнес-администрирования, кандидат экономических наук, руководитель программы MBA, тренер бизнес-школы МИМ, главный советник по вопросам развития рынка капиталов Price Waterhouse Coopers, руководитель консультативных проектов для иностранных и украинских компаний автор, научный редактор, переводчик и редактор перевода книг по финансовым инвестициям, рынкам капитала, кредитования, оценке финансового состояния предприятия. Макс Гольцберг, проректор МИМ Киев, заведующий кафедрой бизнес-администрирования, доктор экономических наук, академик Международной академии менеджмента, член специализированных ученых Советов Министерства экономики Украины и Института экономики и прогнозирования НАН Украины, руководитель консультативных проектов МИМ Киев для западных компаний, автор 12 монографий и учебников по корпоративному управлению, рынкам капитала, торговле ценными бумагами и так далее. Алена Шулик. Психолог, практикующий аккредитованный гештальт-терапевт, супервизор, групповой терапевт, специалист по лечению синдрома эмоционального выгорания. Сергей Беденко. Имеет за плечами 12 лет пиар-деятельности. Директор бизнес-школы «Детки монетки для детей, подростков и родителей», писатель. В соавторстве с Ириной Золотаревич написал книгу «Хочу зарабатывать. Полезные советы для детей и подростков плюс 60 идей заработка». Итак, по традиции мы начинаем с небольших блиц опросов. Ваши ответы да нет. Дворник может сделать карьеру? Может. Хорошо. Вот любой человек может сделать карьеру. Безусловно. Что важнее для карьерного роста знание или удача? Я думаю, удача. А вы как думаете? Я думаю, и то, и другое. С какого возраста ребенку нужно, я не знаю, давать установку внушать, что он должен делать карьеру? И нужно ли это делать вообще? Если говорить о ребенке, то, наверное, ребенком надо говорить не о карьере, а о способности этого ребенка понять себя. Понять, что для него важнее, что для него интереснее, где он чувствует себя комфортнее. Совершенно с вами согласна, а потом, да. потому что вопрос звучит, как будто бы это нужно не ребенку, а нужно родителям, которые должны ребенку. Но вы знаете, зачастую как раз вот родители стремятся к тому, чтобы их дети в будущем были успешны, богаты, счастливы. Счастье, Счастье это ты довольствуешься тем, что ты имеешь. Это говорит Баффет. А, success, а успех, о котором вы говорили, это получить то, что ты хочешь. Личные качества человека какие должны быть для того, чтобы э, добиться своей цели. Как бы легко сказать, что целеустремленность, там решительность, креативность, инициативность, ответственность в том числе, да, там способность выдерживать большие нагрузки, э, там достаточно э, волевая компонента. Но понимаете, это ну, слишком просто. Человек на этапе своей жизни может несколько раз менять ну, разные векторы. И когда-то в каком-то периоде своей жизни может быть неуспешен в социальном смысле, как мы говорим, не имеет карьеру. А потом нечто происходит, и он видоизменяет, берет другую специальность, приобретает. Или переезжает в другой город жить. Меняет социальное окружение, что -то, меняет что-то в себе. И у него строится карьера. Вы чему своих детей учите? Детей, которые приходят к вам в школу? Мы говорим... С ними о всех возможностях, которые у них есть, о том, как распознать в себе талант и способность к какому-то конкретному развитию, направлению, вектору. И говорим о профессиях, но также говорим о деле жизни. Потому что современное общество показывает и демонстрирует, что не нужно замыкаться на какой-то конкретной профессии. И часто профессия является своеобразной золотой клеткой, когда человеку больно или сложно выходить из этой золотой клетки, ибо он может потерять работу и гарантированный заработок. Значит, вот выходит, что сейчас время дилетантов, что ли? Я считаю, что есть только одно слово – интерес. Потому что интерес движет человеком всю жизнь, начиная от самого младенчества, до да, потрогать какой-то яркий элемент и заканчивая более взрослыми какими-то уже периодами нашей жизни. Поэтому очень важно. Э показывать, что интерес приводит к хорошему результату. И в таком случае изучение окружающего мира, каких-то новых возможностей помогает в развитии и личностном и профессиональном. Ну хорошо, а если вот сегодня интересно одно, завтра другое, и, по сути, человек ну, не достигает ни в одном, ни во втором случае определенной своей цели. Ну подождите, может быть, он не хочет достигать? Ищи. Может быть, это, это, это его способ быть счастливым и, и познавать мир? Понимаете, вот... Наша какая-то такая иерархия. Школа там в 6 лет, заканчиваем там в 17, в 17 надо поступать в институт. Это что, в 17 лет человек должен определить свою судьбу до. Ну подождите, я в девятом классе хотел быть врачом. Я поступал сначала в медучилище, э, э, и я почему-то уверен в том, что я бы стал неплохим врачом. 50 лет назад я понимал, что если я попал в научно-исследовательский институт, вот моя карьера. Допустим, младший научный сотрудник, старший научный сотрудник, там, за сектором, за отделом. Немножко была другая жизнь. Доктор наук, профессор, как мне кто-то говорил, тебя похоронят на Байковом кладбище. Какая, сейчас жизнь... Места нет. Да. Можно найти. Какая жизнь сейчас? Это же не пустые слова. Как она изменилась? Она стала очень динамичной. Это ж влияет на нас, на всех, на вас. Ну, на, я ну согласен, этот... да. Она стала очень турбулентной. Быстрые да, циклы, быстрые изменения. Я уже не говорю о том, что так как меняются очень часто ориентиры, вот даже вот в, наш, в течение нашей жизни, мы жили в одной стране, стала другая страна, поменялись ценности. Она стала очень... Неопределенность стала нашей, нашим бытием. И поэтому... Человек, который хочет что-то успеть в этой жизни, он должен приспосабливаться, он должен менять свою профессию, он должен менять свою работу. Карьеру надо постараться сделать до 40 лет, чтобы в дальнейшем она уже приносила тебе отдачу, считает Майкл Корда. Майкл Корда, писатель-романист, более 40 лет был главным редактором издательства Simon Sam Шустер в Нью-Йорке. Издатель один из самых влиятельных людей в книгоиздательском бизнесе. Чтобы сделать карьеру, необходимо изучить все, что касается бизнеса или профессии. Понять, что именно придает уверенность в своих силах и раскованность в работе. Выработать собственный стиль, ибо никто не выглядит столь неуверенным в себе как человек, пытающийся изменить свой облик в середине карьеры, разобраться в душевных переживаниях. Счастливому в личной жизни легче подниматься по служебной лестнице, нежели тому, кто оказывается втянутым в эмоциональный кризис. Ведь несчастье сродни болезни. Оно затмевает интерес ко всему остальному. Уяснить свои слабые и сильные стороны. Найти работу, которая доставляет радость, и которую делаешь лучше, чем кто-то другой. Начать откладывать деньги, чтобы иметь возможность сказать «Я увольняюсь». Ничто так не угнетает, как полностью Полная зависимость. Сознание того, что невозможно уйти с работы или сменить карьеру. Научиться перекладывать часть ответственности и дел на других исполнителей. Это половина успеха. Создать сеть друзей или хотя бы людей, которые доверяют тебе и которым ты доверяешь. К ним можно обратиться в случае необходимости. Учиться. Тот, кто этого не делает, обречен всегда занимать подчиненное положение. Уметь молчать, когда это необходимо. Легкомысленная болтовня погубила больше карьер, чем что-либо еще. Репутация человека, которому можно доверять. Верить тайну значит гораздо больше, чем популярность тех, кто разносит сплетни. Умение хранить тайну ценится на вес золота. Быть надежным, верным человеком. Если к 40 годам за человеком не закрепится репутация абсолютно надежного, этот недостаток будет преследовать до конца карьеры. И всегда сохранять чувство юмора. На этой грешной земле ничто не длится вечно. Даже успех. Сейчас жизнь немножко стала другой. И успех, то есть это базис, это основа. Хочу есть вам тот сказать, успех. если вы посмотрите на средний возраст слушателей бизнес-школы, mm -hmm. то это сегодня, ну, группа молодая это 30-32 года, а группа зрелая это 38-39 лет. Это люди, которые имеют абсолютно разное образование базовое. Юристы, экономисты, инженеры, музыканты, врачи психологи, кто угодно, которые в определенный момент своей жизни решили заняться бизнесом и делать карьеру в бизнесе, как менеджеры. Вот если врач пришел и захотел стать бизнесменом, это карьера? Подождите, он был врачом, он пришел работать на сынове Авентис, младшим каким-то менеджером, а теперь он возглавил все подразделения в Украине, России а, ну, в и Беларуси. Хорошо, а если... Ну, и он получил бизнес-образование, когда ему было 32 или 33 года. Есть даже такая версия, версия, что ну, американских психотерапевтов и психологов, что каждые пять лет нужно менять место работы, да. что mm -hmm. это очень полезно, это очень э, омолаживает место и, работы, место или, э, место работы. нет место работы mm -hmm. в чем-то видоизменять специальность для того, чтобы развиваться, для того, чтобы познавать что-то новое, чтобы не закисать, как вы говорите там потому что если мы понимаем карьеру как карьеру вот как современную, то я бы понимала это, что карьера уровень качество и так сказать достижения определяется востребованностью человека, да. вне зависимости от той должности, позиции, которую он занимает. Если вы, вот если вы Ответим в бизнесе честно. и вас нуждается больше, чем вы в этой работе, вы всегда можете... карьера. Вы тогда Блестящая. сделали да. то Блестящая, Блестящая карьера. Сергей, вы э, вот, вкладываете это в своих э, воспитанников? Мы детям и подросткам объясняем, что каждый из них может быть со временем станет предпринимателем. Процент предпринимателя во всем мире очень мал, это 5-7% от силы процентов. Остальные, э, скорее всего, станут э, наемными сотрудниками, работниками компаний, корпораций, но человек, который понимает принципы работы бизнеса, даже в качестве наемного сотрудника, он будет очень выгоден. И он сможет сделать в том числе и более хорошую карьеру, потому что он будет более ценным сотрудником, и ему будет проще адаптироваться и понимать эти условия. Есть еще один нюанс. Дело в том, что буквально вот в феврале 2012 года было проведено очередное исследование в странах Евросоюза относительно уровня безработицы среди молодежи. Те, которые заканчивают обучение. Самым высоким является несколько стран, в которых европейских, в которых безработица среди молодежи достигает 45%. Что делать в этой ситуации? То есть государство и общество не в состоянии дать возможности этим людям предоставить работу. Правительство видит решение в том, чтобы дать им такие знания, навыки и возможности, чтобы у них была самозанятость. То есть они начали свое собственное дело. Таким образом, они не будут зарабатывать сверхприбыли, но они будут обеспечивать себя и тех людей, за которых они берут ответственность работой и, соответственно, зарплатой. И сейчас Евросоюз для решения этих проблем настроен на это. И мне кажется, что нужно делать акцент определенный на этом, что карьера тебя ожидает, если ты будешь интересоваться, если ты будешь готов и будешь развиваться личностно, тогда приходит успех, да? всегда было и в советские времена, что человек, который демонстрирует свое желание и возможности, да, даже троечнику ставили четыре, чтобы его поощрить. Важно, чтобы человек в какой-то момент что-то делал, а потом вдруг понял, что, пожалуй, я вот могу больше они а тогда когда его толкают извне и процент людей которые в принципе не хотят работать и у них нет такой потребности работать в обществе всегда есть сейчас вот зачастую карьеру делают люди не всегда образованные и не всегда того стоящие. Студенты спросили одного человека о том, вот вы стали председателем правления компании, mm -hmm. как э, сделать так, чтобы вот, стать председателем правления вашей компании? Он говорит, прийти сюда на должность председателя, э -э -э, -э -э, президента этой компании. То есть его назначили, и в этом, собственно, и есть его успех. Мне кажется, что м, карьера, о которой вы говорите, Сергей, это чаще всего побочный эффект. Это не то, к чему человек стремится. Вот вы сначала говорили про интерес, который движет человеком. Если человек очень поглощен своей деятельностью, если он отдает, он сконцентрирован на нее, он как бы ну, живет этим, он вкладывает все ресурсы, он видит, он как бы, это его мир. То есть, как правило, такие люди потом вдруг замечают, что они сделали карьеру. Да. Ну, смотрите, смотрите, общество все равно оценивает э, людей по карьерному росту. Если вот ты там директор, да, ты крут. Если ты дворник, то ты никто. Это Но... уже издержки воспитания. Которые счастье, начинаются, вот эти издержки из дома, из семьи. Потом, это правда. И поддерживается школой, потому что так очень просто. В школе легко объяснить. Ты вот будешь плохо учиться, будешь дворником, будешь хорошо учиться, будешь директором. Все очень У -у -у. просто. И очень как будто бы такая существует прямая как будто... связь. Да. Да. Прямо вот, вот непосредственно. Вот. И родители говорил, чаще да. знают или думают, кем их дети да, хорошо бы им кем стать чем что нужно их детям, чтобы чувствовать себя счастливыми, там полноценными, там любящими, любимыми, там Мне кажется, Для этого родителям нужно тоже вообще быть немнож, немножечко образованными и не быть эгоистами. Ну, это правда. А, да, скажите, Сергей, вот вы а, объясняете своим воспитанникам, что да, хорошо, каждый из вас способен, может, там и так далее, и так далее, но бывает такое, что раз Достиг чего-то и резко упал. Честно говоря, это и объяснять не нужно, потому что дети это видят в реальной жизни, мы должны просто с ними они это могут не понимать обсудить. Да, мы с ними обсуждаем это в определенном контексте, который они начинают различать и видеть, что касается бизнеса, предпринимательства, наемной работы, как нанимают людей, как нанимаются на работу, что есть конкуренция, что конкуренция проявляется в абсолютно разных вещах. Что если нас хорошо обслужили, в кафе мы туда придем еще раз, а если плохо соответственно мы туда не придем и не понимают, что человек там официант плохо обслуживает, значит это плохой сотрудник, и они накладывают это все на определенные какие-то социальные роли. То есть еще детям, ну на Западе, в Соединенных Штатах им говорят, что любой поворот судьбы может лишить тебя в одну минуту. Это детям говорят, чтобы он хорошо понимал нажитого имущества, богатства, титулов, дважды там орденоносец, трижды герой, там угу. доктор, полудоктор и так далее. Для успешной карьеры нужно помнить, карьера делается не в вакууме. Многое зависит от мнения окружающих, начальников или со временем подчиненных. Если пренебрегать тонкостями общения, на карьере можно смело поставить крест. Знаменитый Дейл Карнеги учит, Важно быть внимательным к другим. Дейл Карнеги, американский педагог, психолог, писатель. Стоял у истока в создании теории общения. Перевел научные разработки психологов того времени в практическую область. Автор концепции бесконфликтного и успешного общения. Разработчик психологических курсов по самосовершенствованию, навыкам эффективного общения, выступления и прочее. Чтобы понравиться и завоевать союзников, необходимо искренне интересоваться другими людьми. Улыбаться. Помнить, что имя человека это самый сладостный и самый важный для него звук на любом языке. Быть хорошим слушателем и поощрять других рассказывать о себе, говорить о том, что интересует собеседника, внушать ему сознание его значимости и делать это от души. Давайте вот э, все-таки определим теперь понятие карьеризма. Смотрите, карьеристы это кто? Манипулирование раньше считалось, что это плохой навык. Сейчас все равно каждый человек манипулирует другим. Ну, манипулирует обстоятельствами, он пытается не в плохом смысле. Манипулирование – это способность адаптироваться к, к среде. Вы если вы профессионал, если вот то, что мы говорим, что вас заинтересованы больше, чем вы угу. вот в этом месте, потому что вы что-то делаете, нечто, вы понимаете, что значит «заменить вас мной». Если вы зависите от рейтингов, если вы зависите от того, будут ли включать телевизор. Согласен. И если человек, который никогда людьми не управлял, но хорошо делал свое дело, как врач, ну, как, как преподаватель, как хочет стать менеджером, это может быть. Но тот, кто назначает этого человека, должен понимать, какие плюсы и минусы, даже чтобы он не говорил, почему. Потому что тот, кто над вами, зависит не от того, кто будет, а как будет бизнес себя чувствовать. Как в результате этой замены, что произойдет с бизнесом? Можно бухгалтера сделать финансовым директором, и некоторое время он продержится. Но бизнес от этого не будет хорошей, потому что у бухгалтера другие мозги, он на другое научен. Если он сможет подняться до уровня финансового директора, тогда назначение правильно. Давайте еще, мне кажется, определимся, что значит, для чего человек делает карьеру. Это, это Кстати, да. мотивация для, чего? Для, денег, для статуса, для удовлетворения внутренних амбиций, потому что его двигают жена или муж, говорит, давай, делай, там, например, или родители говорят, что это хорошо, если ты сделаешь карьеру. Что движет самим человеком? Какая у него основная потребность? Примерной. Я сейчас задумался, а вот я для чего это делаю? Я хотела, для чего я, тоже для чего я это делаю, а, карьеру на телевидении? Но вот даже вот в тупик меня поставил этот вопрос. Ну, наверное, я на самом деле, вот мне это нравится, я это люблю. Потому что если тот человек, который понимает, что он несет ответственность за людей, mm -hmm. Отнес, несет ответственность за бизнес. Лучше, за себя. Лучше, если человек склонен к свободе, он несет ответственность за себя с большим удовольствием. Большой статус и большие деньги да, делают людей несвободными. Не если бы это про это проект, говорить да, и да, пропагандировать да, да, вот это, что да, это большая ответственность, да, это... Да, он, в какой-то момент времени ты выбираешь между свободой, независимостью и ответственностью за людей. Мы в ответе за тех, кого приручили, да. умные люди, которые понимают свою ответственность, думают об этом каждый день. Понимаешь, если ты становишься руководителем и не Большое думаешь об ответственности людей, людей, за которых ты взял на себя, то, во-первых, этому бизнесу придет конец очень быстро. Потому что люди делают бизнес, а не руководители. Ты можешь занять какую угодно позицию, но бизнес делают ведущие, операторы, звукорежиссеры, те, кто готовит программу, а вовсе не, не директора и а не собственники канала. И самое главное во всей этой истории, если вы говорите, стал большим начальником, он начинает брать людей, вот тут перечислил Лена Михайловна специальности, которые это умеют делать, делать лучше, чем он. Ну как. Зачем Настоящий говорить. руководитель, да. да именно так, должен... потому и, и руководитель. С... И самое главное, чтобы эти люди, этот менеджер, который становится выше, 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 должен сделать вот такую команду, вот вы, к вашей коллеге, чтобы они добровольно сами хотели эту сделать работу как можно лучше. Потому что и заставить это невозможно. Можно, за большие деньги, например, решение. или за какой-то личный мотив, который найти в человеке. Делая карьеру, человек приносит в жертву что? Если человек живет в гармонии с собой, он жертву ничего не приносит. Будем если сохранен баланс Конечно. своих вкладов, своих а умений считаете? и вознаграждения, и то, что ты получаешь а если обратно, сохраним, да. то тогда а если... ты не устаешь, нет синдрома выгорания. И это не противоречит способности сделать карьеру. Ну, смотрите, а если человек вот этого баланса не имеет и готов ради карьеры переступить вот через все, ну пойти по трупам? А вот вы представляете себе, что может движи... двигать этим человеком? Я не представляю. Я ну не... вот я просто... что, вот, например, что должно его побуждать? Ну вы наверняка всем. работали с такими Конечно, людьми. но это, это личные личные что... мотивы, это личная амбиция, это желание доказать кому-то из родителей, как правило. Выиграть конкуренцию с кем-то из родителей, либо с отцом, либо с матерью, или как-то вопреки чему-то, это не ради внутреннего, внутренней потребности. Это всегда что компенсация чего-то. Что происходит потом с этими людьми? Некоторые люди останавливаются, переосмысливают, задумываются. Находятся другие люди, которые им подсказывают как-то Ну, не у всех складывается это все так плохо. И вот в завершение а, нашей программы давайте вот так коротко. А, нужно делать карьеру. И как вот делать так, чтобы не навредить окружающим? близким. Познай себя, ну кто ты, что тебе приносит удовлетворение. А потом уже попробуй найти того, как вот только что мы говорили, кто тебе за это будет платить. С этого все начинается. И потом будут, конечно, какие-то у вас успехи и деньги. Потому что, как говорят французы, деньги не приносят счастья. В лучшем случае они успокаивают нервы. Есть такой был очень известный экономист, ученый, который сделал менеджмент наукой, Питер Друкер. Он говорил так еще в 54 году, что цель должна быть смат умной. Думаю, что карьеру при желании нужно попробовать сделать, а потом для себя определить, подходит это или нет. Я думаю, что многие люди на самом деле так и делают. Люди сожалеют о том, чего не сделали. Mm -hmm. Поэтому э, я всегда побуждаю, пробуйте, ну ищите, не бойтесь, там приобретайте новые знания, новые навыки, там обучайтесь, развивайтесь. Это ну только всегда плюс, а не минус. Итак, гости сегодня нашей программы профессор бизнес-школы МИМ Киев Лина Хасанбек. Профессор, заведующий кафедры бизнес-администрирования бизнес-школы МИМ Киев Макс Гольцберг, Елена Шулик, психотерапевт, специалист по лечению синдром эмоционального выгорания и директор детской бизнес-школы «Детки-монетки» Сергей Биденко. Поставили перед собой цель? Добивайтесь. Не получается? Попробуйте поменять направление. Это было смарт-шоу. До встречи.